Всем привет, вы на канале Глебро. Да, это второе видео за один день. Короче, я на море. Мы жарим шашлыман. Вот он. Там колесо обозрения, ну, вам, наверное, не видно. Сейчас пойду. Наверное, пойду со второго этажа. Сейчас покажу вам. Да, второй этаж есть. Да. Короче, я не знаю, что сказать, честно. Мы сейчас поедим шашлыка, да. И, короче, будем идти в лунопарк. Ну, короче, сейчас вам все покажу. Я уже устал. Сегодня. Вон оно, колесо обозрения. Вам видно? Простите, что, наверное, было не видно. Вон оно. Вон все снизу. Вот там шашлыки, луна, пальмы. Как я все и хотел. Ну, короче... Ой, простите, что закрыл. Ну, короче... наверное, завтра уже буду снимать, короче говоря, на море. Я здесь потихоньку спускаюсь. Ну, короче, я здесь жарим шашлыман. Ну, всем пока, на этом видео заканчивается. Пока.